Ну, в першу чергу хочеться зауважити, аналітики пишуть, що такий цікавий виборчий процес нас очікує, оскільки ну зв'язку з подіями, які відбуваються у різних куточках світу, переважають і беруть свою владу в руки. Праві сили, політичні праві сили, як зазначається, багато країн висувають саме таких кандидатів. Що стосується Литви, готуючись до ОТР, подивився, що будуть змагатися 14 партій і один політичний блок, всього це 320 кандидатів. Датів, але якщо говорити про інші країни, там також свої кандидати. І ще раз праві політичні сили цікавлять, тому що вони по різному свою програму прописують і якось артикулюють, як це може вплинути на нашу державу, на рівень підтримки нашої країни, тому що як відомо, наприклад, там і Фідес Угорський також доволі права політична сила, не дуже за те, аби допомагати Україні. Да, я должен сказать, что вот вчера у нас закончились такие, я бы сказал бы, национальные дебаты. Три дня шли дебаты, все политические силы, те, значит, коалиции, которые участвуют в выборах, могли высказать свою позицию, объяснить свое, свои приоритеты и так далее. Да, мы слышали, я бы сказал бы, неприемлемые лично для меня высказывания, там у нас есть такая коалиция, так называемая коалиция мира, которая, я бы сказал бы так, хитро хочет обыграть ситуацию, особенно войну против Украины, как они призывают к миру, но не говорят, о как достигнуть этот мир. Что сделать надо, чтобы остановить российского агрессора? И они распространяют, по-моему, такую мягкую пропаганду. Конечно, все люди хотят мира, но мир за счет свободы, за счет суверенитета, это всегда значит, оканчивается рабством. Поэтому у нас, я бы сказал, бы две-три такие политические силы, которые вот говорят про это, но другие, те, которые и я бы сказал, бы являются кандидатами на выигрыш, не повторяют таких высказываний. Для меня важно, чтобы вот эти основные европейские Силы, начиная с консерваторов, да, социал-демократов, либералов и других зеленых, они четко стоят на принципах помощи Украине. И для меня это не вызывает сомнения. Поэтому, да, есть такая, я бы сказал, весточка из некоторых, что надо искать каких-то мирных договоров с Россией, несмотря ни на что. Но это является только маргинал, маргинальными. И важно еще то, что, я бы сказал, бы, в Литве нет такого масштаба, такой радикализации из правых и с левых, которые я мог бы приравнивать Орбану или АФД в Германии или самым крайним левым коммунистам в Греции или в Португалии. У нас нет таких политических сил. Я, кстати, напомню, что вообще коммунистическая партия по таким названиям запрещена по законам в Литве. Они не имеют даже возможности создать такую партию. Но я не вижу на сегодняшний день тех возможных кандидатов, которые выиграли бы выборы и стали бы наряду с Орбаном. Я просто не вижу возможностей появления таких представителей из Литвы э, в Европарламенте. Могут быть такие, которые э, войдут, э, я бы сказал бы, в коалицию э, консерваторов-реформистов, но это более, я бы сказал бы, умеренная политическая сила. Э, у них есть четкая, э, четкая позиция по э, Украине, кстати, позитивная. И я не вижу в этом каких-то больших проблем, но я очень надеюсь, что все-таки основные политические группы, я бы сказал бы, проевропейские группы будут держать, я бы сказал бы так, 90-95% на наших выборах. Напевно, це гарні новини для України, пана П'ятреса. Але от що стосується можливостей нашого ворога Російської Федерації, варто зауважити. От ви згадали про своїх колег із парламенту Литви. Кожен по різному думає, у кожного є своя думка. Я впевнений, що це нормально. У дискусії народжується Істина це ознака демократії. Але ну ми пам'ятаємо і знаємо, що й до повномасштабного вторгнення до початку російсько-української війни но різні люди з різними тезами очолювали, очолювали різні уряди, але що цікаво, вони якось більш яскраво почали виступати, більш впевнено себе почали почувати, якраз таки після 24 лютого, 2024 року, 2022, перепрошую року, і тут якось сама собою напрошується думка про те, що Москва тут, можливо, якось контролює своїх сплячих агентів, постачає їм кошти для того, аби вони їхні інтереси відстоювали у європейському союзі. Наскільки це? Може бути правда. Наскільки ця версія моя особиста має право на життя? І чи бачите ви зразки от такої от співпраці Російської Федерації із європейськими політиками сьогодні? Да я должен подтвердить вашу гіпотезу. І я би сказав, навіть утвердительно підтримати її. Знаєте, все-таки Російська Федерація працювала дуже серйозно і працювала десятилетиями. она значит, вторгалась в политические процессы, она подкупала, она создавала определенные коалиции, альянсы с политическими партиями или отдельными политиками. Это все происходило очень системно, очень на долгосрочной почве, и поэтому... Те, которые внедрились в европейские парламенты, в национальные парламенты с поддержкой Москвы и, может быть, даже других столиц, авторитарных столиц, я бы сказал бы даже Пекин и некоторые другие, да, они еще, по-моему, имеют свое присутствие. Я не думаю, что все уже так разоблачены. Мы увидели все лица, узнали все имена. Нет, никаким образом. Некоторые, наверное, оставлены и на будущее, чтобы сказать свое слово и сделать определенные шаги. Но знаете, что важно? Все-таки противостояние вот этому вторжению, очень четко уже важность этого поняли в Европарламенте. Кстати, пять лет тому назад об этом еще не говорили. Это отвергали, это как бы принималось, знаете, различием в мнениях. Вот тут одни думают по, по, по одному, по, в одной, как говорится, струе, другие по-другому. По Теперь они уже, мои коллеги понимают, что это просто вмешательство в внутренние дела, это пропаганда, это попытки воздействовать на наши решения и взгляд и наши, наши ответы совсем уже другого характера. Я очень надеюсь, что это только начало, что мы возьмемся за это дело очень серьезно, что мы сделаем все возможное, чтобы разоблачить этих агентов, поднимая, я бы сказал бы, качество нашей работы на более высокий уровень, не, не, не приглашая их ни на какие встречи, потому что определенные радикалы все-таки пробьются в Европарламент. Это, это неизбежно, смотря на э, ситуацию, скажем, даже в Германии или или во Франции, да, в Италии. Но э, мы должны сделать все, чтобы вот такой санитарный коридор, э, кордон, я извиняюсь, э, был бы построен еще с более высоким забором, и мы э, ни, ни при каких обстоятельствах не, не пошли бы на э, сотрудничество или на какие-то сделки с этими э, силами. И поэтому... Я, я очень надеюсь, что уроки выучены, но надо еще сделать все определенные шаги. Як завжди буває в історії, от військовий стан, війна це час, коли всі процеси пришвидшуються. І як ви зазначили, п'ять років тому розмов а деяких, а ті, які зараз лунають постійно, їх ще не було. І хочеться вірити, незважаючи на те, що на щастя на вулицях Європи не чути сигналу повітряної тривоги, не розриваються снаряди, як це буває в Україні. Та все ж таки війна впливає на європейців, і вони якось будуть змінювати свій спосіб життя, розуміння того, що є таке Росія. Ійська федерація розуміння того, що потрібно виділяти більше коштів на оборону своєї власної країни. Я сподіваюся, що тут Україна стане зразком для наших партнерів із Європи, і тому хочу запитати у вас, пане П'ятрасе, ваші колеги, депутати, які балотуються. Як я розумію, ви також балотуєтеся на іще ще одну каденцію у європарламенті. Та що так. вони що вони заявляють про що вони говорять у своїх передвиборчих цілях у програмах, і як вони хочуть рухати. Європу цю сім'ю із 27 членів, так в майбутньому, якою буде Європа наступних 5 років, все ж таки це на Україну також впливає при тому, що ми поки що не європейський союз все рівно. Да, это очень хороший вопрос, и я вот отвечу просто, наверное, таким обобщением из вчерашнего нашей дискуссии на на вот дискуссиях по, по Европарламенту, в выборах в Европарламент. Я бы сказал бы, первое это все-таки Евросоюз должен развиваться в сторону оборонительного союза. Это значит, что более серьезно все, все, должно приниматься. Оборонительная промышленность должна в Европе развиваться. На это должны выделяться средства, внимание. Комиссар определенный с, этими, с этим значит, заданием должен быть в своем офисе в Брюсселе и так далее. И здесь очень важно, потому что мы должны помогать, продолжать помогать Украине и иметь ресурс, откуда помогать. Только промышленность может создать вот этот ресурс. Второе, я бы сказал бы, очень четко было выражена поддержка на расширение Евросоюза. Это очень важно Украине, потому что это займет во времени, это займет и вызовет определенные реформы в Евросоюзе и по финансовым вопросам и по секториальным политикам и вообще по принятию решения в Евросоюзе. И это неизбежно повлияет на ситуацию в Украине. И третье, наверное, это, это все-таки развитие экономики и конкурентоспособности Евросоюза, потому что нам нужны бюджетные средства на помощь Украине, на помощь создания, как я сказал, оборонительного союза и намного больше финансовых ресурсов. Поэтому Здесь должно делаться все возможное, чтобы поступления и платы из стран членов Евросоюза они увеличивались, потому что нам нужен твердый Евросоюз, слабый Евросоюз отвечает, я бы сказал бы, задачам Российской Федерации, и поэтому мы должны, сделав эти выводы, принимать решения уже не в каком-то, знаете, долгосрочном будущем, а Просто вот второй день после выборов в Евросоюз должны начаться дискуссии, серьезные дискуссии, определяться задачи, когда они должны приниматься эти такие вопросы и идти вперед, потому что время не ждет. Мы знаем, что агрессив, агрессивность с российской стороны возрастает, и на это надо смотреть очень серьезно и ответственно. Зважаючи на от останні ваші слова, пане П'ятресе, маючи можливість з вами поспілкуватися із депутатом Європарламенту, цікаво почути вашу думку, як ваші колеги, як ви сприймаєте заяви Російської Федерації і заяви ротів Кремля, пропагандистів Російської Федерації, які не є, скажімо так, креаторами власної думки, а є людьми, які просто озвучують думку Кремля. Коли вони говорять, будемо рівняти із землею Берлін, будемо рівняти із землею Лондон. Нехай велика. Британія вже не Євросоюз, та все ж таки будемо захоплювати нарву, будемо окупувати Литву, Латвію Естонію обов'язково. Чи сприймаєте це серйозно, чи все ж таки сприймаєте це як один із методів гібридної війни, що також небезпечно, в принципі, я би сказав би так: що ми не віримо ніяким словам, ісходящим із, із Москви будь любого міста Російської Федерації і їх союзників так. Но мы не будем, как говорится, тут поднимать панику, но готовимся, я бы сказал, бы, к тем возможным ситуациям, которые могут возникнуть. Я только напомню, что мы имеем и общую границу с Белоруссией. Там диктатор Лукашенко, который на коротком поводке у Путина, он может сделать различные провокационные действия. Мы это понимаем, мы к этому готовимся, мы значит, тратим больше на оборону Литвы, мы работаем вместе с нашими партнерами уже совсем качественно в новом русле, я бы сказал бы. И это рассказываем своим союзникам, потому что очень важно и нашим союзникам, более расположенным в западном направлении, объяснить все это потому что ситуация безопасности, ситуация, исходящая из рисков, которые вот, происходят из-за российской политики, они совсем другого уровня. И на это надо смотреть, я бы сказал бы так, объективно. Многие пропагандисты, правильно вы говорите, они распыляют всю эту, я бы сказал бы, пыль страха. Они знают, что Европейцы в принципе живут мирно, они боятся различных таких неопределенных ситуаций, но им надо точно объяснить, почему это делается, каким, каким способом это делается и каким э, способом это может влиять на их на, на жизнь европейцев, если мы не сделаем необходимых решений и э, не выполним те задачи, которые дол давно должны были выполнить. Поэтому я бы сказал бы так, мы не ожидаем никакого изменения с российской стороны. Они пойдут по этому пути, по пути войны. И нам надо только увеличивать нашу обороноспособность, нашу, наше, я бы сказал бы, противодействие со стороны пропаганды. И я очень надеюсь, что выборы в Европарламент подтвердят, что наши люди, они понимают ситуацию и не поддастся вот таким, знаете, запугиванием или каким-то подкупом таким информационным со стороны Москвы будет держаться курса на суверенитет и я бы сказал бы европейскую интеграцию в принципе. Ось якраз таки про інтеграцію Україна вже дуже давно заявила про бажання вступити до європейської сім'ї. Ми рухаємося туди дійсно давно. Але якщо говорити про саму європейську родину, європейський союз як структуру Ліга націй в 1939 році, я впевнений, члени комітетів, парламентарі, депутати, ну вони не сподівалися і навіть не могли спрогнозувати, що буквально через кілька років такої структури не буде існувати. На зміну їй прийде організація Об'єднаних Націй. Стосується європейського союзу, зважаючи на всі виклики, спочатку ковід, згодом ось ця початок повномасштабної війни, методи гібридної війни, в тому числі за підтримки республіки Білорусі, мігранти, які постійно штурмують кордони Європейського союзу, намагаючись прорватися туди. Наскільки зараз стійко і зокрема згадуючи Брексіт, вихід Великої Британії з європейського союзу, згадуючи заяви Віктора Орбана, який постійно також намагається шпильку відкнути так і поставити під сумнів стійкість європейської сім'ї та е, наскільки зараз сам європейський союз стійко стоїть на ногах, наскільки ми можемо бути впевненими, що ну, наприклад, по завершенню цієї війни Європейський Союз буде готовий прийняти до себе Україну, і це буде, ну скажімо, так, не на правах. О, от ми до вас дуже сильно просилися, і нарешті ви це заслужили зробити а на правах повноцінних рівноправних пар, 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 партнерів. Знаете, я, я позитивно рассматриваю все изменения, которые происходят в Евросоюзе. Да, я соглашусь, что мы чуть-чуть опаздываем. Мы недооценили тех рисков, исходящих из авторитарных соседей на Востоке и более на Восток даже с Китая. Я думаю, мы еще заигрываем с китайским вопросом, Тут некоторые политики в Европе видят в этом только какую-то, знаете, бизнес, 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 экономика, и никаких геополитических вызовов в этом не усматривают. Но это, наверное, еще одна ошибка, которую нам придется выучить и потом делать определенные изменения. Но теперь фокусируясь на российском российской агрессивности и тех военных замашках Путина. Смотрите, вот даже с начала полномасштабной войны с 2022 года, сколько изменений произошло, насколько изменилась, я бы сказал бы, даже контекст посланий из Брюсселя, из высоких чинов в Евросоюзе и, кстати, стран Евросоюза. Посмотрите, насколько изменилась политическая сцена в Германии, которая была полностью, значит, пацифизм, разоружение, тут на восточной границе Польша, пускай она занимается этим делом и так далее и тому подобное. Я бы сказал бы здесь преобразование в революционном характере. И это не происходит так вот, знаете, из-за ничего. Это значит, что происходит изменение в мышлении, понимании и в новых подходах к ситуации. И я это оцениваю очень позитивно. Да, в Европе иногда необходимо иметь такой, знаете, запас времени, потому что европейцы привыкли не спешить. Они думают, что они имеют какой-то запас времени, что им дано Богом какой-то охрана с самого великого властителя и так далее — и они забыли, что есть такие практические ситуации, которые должны решаться очень быстро и приниматься, может быть, очень непопулярное, но необходимое решение. И я в этом вижу хорошую тенденцию. Нам придется еще изменять определенное положение, особенно по, скажем так, структуре бюджета Евросоюза. Нам необходимо, что в нем значит, были бы средства на оборону, потому что это самая великая и самая важная, наверное, ценность, которая может создаваться союзом, это мир и стабильность, но для этого надо иметь ресурс определенный, который должен охранять конкретно, не словами, а значит, присутствием обороноспособного потенциала в странах Евросоюза. И я бы сказал бы так, что нам надо посмотреть, а куда ведет вообще экономическая, внешнеэкономические связи Евросоюза, потому что не все они подтверждают то, что они работают на, я бы сказал бы, стратегические цели Евросоюза. Смотрите, демпинговая, демпинговая торговля с Китаем, она вообще бросает большой вызов определенным секторам экономики в Евросоюзе. Китай использует те огромные средства, которые аккумулируют за счет внешней торговли потом на геостратегические цели своей политики, и они уже достигают Евросоюза. Это вызов вообще демократии, а не определенным странам. А мы основываемся на демократии, поэтому мы должны охранять и оборонять демократию как такой как наш основной основную ценность поэтому я думаю что пересмотр отношений произойдет нам надо заново передумать политику экономической помощи Африке и другим странам Ближнего Востока и и и, и Азии потому что не всегда мы достигаем целей тратятся большие средства, но потом появляются вагнеровцы или другие э, российские агенты, которые очень, я бы сказал, бы, быстро превращают э, нашу экономическую помощь э, в принципе, в оружие против нас. Поэтому э, здесь надо э, передумать многое, но я вижу все-таки позитивную тенденцию. Э, скажу так, наверное, что Евросоюз и Запад э, так вот проснулся перед новыми рисками. И я очень надеюсь, что эти наши решения, они пойдут в пользу нашим партнерам, тем, которые хотят быть с нами, в частности, Украине, которая да, является кандидатом, страной кандидатом Евросоюза. Уже не говоря о тех реформах, которые, я думаю, и так будут сделаны в Украине, мы должны помогать этим странам совсем в другом русле, намного больше, открывать наши рынки, экономически интегрировать эти страны. А политическое членство придет за счет вот этих изменений. Я очень надеюсь, что Запад серьезно смотрит на свое будущее. И нам нужны те страны, которые тоже позитивно на, на это относятся и хотят быть частью нашей, я бы сказал бы, общины, нашей, нашего союза, а не играть какие-то, знаете, средние игры в таком, я бы сказал бы, сером, серой зоне различных влияний. Да, мы будем сталкиваться с такими ситуациями, как теперь в Грузии. Россия не хочет терять своего влияния, но я очень надеюсь, что такие уроки будут выучены, и мы сделаем определенные выборы, потому что, да, надо признаться, идет война за влияние, и здесь противоборство демократии и диктатуры очень и очень очевидно. Ну, озвучення проблеми проблемних питань це вже 50% на шляху до їх вирішення. Тому цим і займаємося. Дякуємо вам, пане П'ятраса, за те, що долучилися. Приємно усвідомлювати, що такі люди працюють і будуть працювати. Я сподіваюся, у Європарламенті бажаю вам удачі на виборах. П'ятрас Ауштрявічус, депутат Європарламенту від Литви, з нами спілкувався. На все добре.